только да давай поехали короче сегодня совсем по-другому я я представляла что это все совсем по-другому ну как бы тоже стараешься но более как-то спокойно но оно все оказалось ну, ну прям вообще капец какие сточки а у не же да они расклибаются они под паром чего-то короче Сегодня должны были два моих знакомых прийти, но Рома и Волк. В итоге они не пришли. Не то чтобы я сильно расстроилась, но как бы осадок остался. Ну ладно. Но осадочек остался. Осадочек остался. Возможно, если бы Рома и Волк были, то было бы как-то все бы прилично. Ты не думаешь об этом? Тому ты бы решила компенсировать Ну ты не думаешь об этом, что реально Возможно. Вот возможно, но не точно. Но как бы я тоже бы вошла в кураж, я бы танцевала в кураже, но... С Ромой Боком Волком, мне кажется, было бы всё прилично. Не суть. А, типа, с нами были нормальные ребята. я расповедала... Шоколад в успеху шел Знаешь, я рассказывала на кухне эту историю. Да. Ну, ты Я Короче, твои твои Ну, типа, мы были вдвоем. Ага. А потом к нам присоединился еще один человек, ну неплохой человек. Типа, классно, комфортно, круто попросили. Потом к нему присоединились еще и познакомые, которые я, в принципе, отдаленно знала. Ну, типа, такса. Угу тем не менее все тоже было более я как бы не все сейчас буду говорить на видео потому что ну, мы как бы не сейчас же надо как бы mm -hmm. надо so все рассказывать, как есть но надо за камерой спеть в том числе очень как бы крысы нет mm -hmm. я, как есть. Mm -hmm. я расскажу самый суть мы пошли вниз танцевать я танцую с Димой танцую с его знакомыми Подходит мальчик, обнимает меня за талию, я такая... Окей. А мальчик выглядит как гей Он прям натуральный ей, вот такой манерный, манера, и все это, это прекрасно, мне это подходит. Этот вариант мне подходит. А, а, обнимает меня за талию, как-то все так очень быстро начало происходить, но ну, тут еще попсока не забыла. Говорит, я разбираюсь в астрологии, я моментально думаю о тебе. Я моментально думаю о тебе. Я сейчас хотела сказать, у меня там сестра, вроде бы, а так... смотри, да. а не, не получится. Я такая, о, классно она А как думаешь, каково я знаю, что сестра? Она говорит, что сложно. я это говорю, что это банальнейший пример, банальнейший. скорнется, это вот на И ты рассказываешь, типа, я как уже после, как ты потрапила бы... Короче, mm -hmm. девочки. Да. Mm -hmm. Mm -hmm. А... Ну, и типа, он говорит, а, я люблю таких девочек, как ты. И я такая, в смысле? Потому что он для меня, честно, он реально оказался просто... Okay. я очень положительно отношусь к гейм, Я очень бы хотела себе другого гея, который бы вообще на меня никак не засматривался. Но этот случай оказался, мне кажется, что там типа не совсем гей. Mm -hmm. Мне кажется, там бисексуал. Mm -hmm. но гей там точно есть. Ну, типа, к парням он не равнодушен сто процентов, потому что они очень такие манерные. Хотя я знаю блогеров, которые тоже манерные, но тем не mm -hmm. менее они не типа. Я ничего не нет. А, и я такая, о, блин, я такая, ну, просто, я пьяный, и мне, и мне все приятно, все, что он мне говорит, и он очень приятный для меня. Хотя вот там люди, которые знакомые дима они типа переживают, они, они три раза мне такие, типа, все нормально, одна девочка, вторая девочка, все нормально, третья девочка, все нормально, все нормально. Вы просто не знаете меня, что я очень общительная. О, Общительная. это клинчуе. четыре Боже. Просто общительная. Дальше. Шеппетинг. Амбер Валета в Баленсе. Я амберт. подхватываю Шеппетинг. тон голоса похитил шаканье. Что мы поставим? Боже, ну выглядит, как ну как короче, и он такой, типа меня наваливает комплименты. мне наваливает комплиментами очень Мне в моем пьяном виде он тоже показался очень приятным молодым человеком. Это как ну, видно, что Это. Но я сейчас, конечно, когда отойду, на следующий день я посмотрю. Завтра просто будешь кринжевать с утра. Я нет. Потому что я прям, ну, я против своей истории просто. А, в принципе, что распределяла, там и так все понятно. Я пока сидела наверху, до меня выпили, что Дима. Дима, в для меня завышился. Якийсь чел мені сказав в нігрусті, інша, чим хотів зі мною познайомитися, сказала, що я одружена. Це ужас хотіла просто посидіти одна. В Ганалія пройшов дума за час. Короче, девочки. Карди бил болен, я долго болен. такого, ну, давно такого не <связано> делала, но я не знаю, <связано> что у меня. <связано> просто сестра отлучилась на полчасика, <связано> я, <связано> так, как бы. я, короче, выпила. А вообще про ты когда она <связано> отлучилась на <связано> тоже на полчасика, я выпитула весь алкоголь и какие. то Чел, а не якийсь там чел ходив з голим торсом. Просто я танцювала під пісню Матвієнко, який? Тоні, кульбаби. І він, коротше, ну, підійшов і тупо на мене отак дивився. Я така, ну, намагалась не звертати на нього увагу, а потім, коротше, така повернулася на нього дивилася і кажу, а що ти думавши, що, що можливо, не дуже челка, далі ко мне Може би. А я така кажу йому що, з голим торсом? Я кажу, типу, що? Він каже, я кажу, да. на якого ви заліпали, на якого ви заліпали, та мені взагалі на нього. Короче, і такий, типу, і такий, типу, я йому кажу, типу, що? Він каже, що, засмучав тебе? Я кажу, ну просто, ти дивишся прямо на мене, я відчуваю, що погляд якийсь є на мені. А он <свят> говорит, так что мне не смотреть? Я говорю, ты прям так смотришь. Ну я один-единую а не говорю. Я, я ему говорю, ну ты можешь смотреть, можешь смотреть. можешь <свят> смотреть. <свят> я, я говорю, мне как то типа ну. он, типа дальше что-то там пустое, потом пошел. Залишила меня буквально ненадолго. Ты бы канула, конечно. Так нет, там нормально все звучало. Я, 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 я посмехнулась, ему сказала, ты пошел. Три раза <соединяющие> была абракадабра. Да, три такая, три, для типа, Первый раз чистая, и вторая, и второй, второй раз с ремиксом, третий раз. А на три раза это что? Магия. Абракадабра. Так вот, продолжим. Короче. А инший человек стоял, может был что ты плохей, ты казал, Риби можливо, це був той чел, який стояв біля мене, вже там але з іншою стороною танцював. Типу я одна танцювала, він один танцював. дуже активно камінь, що ну прям очень активно. Я як как би бы, Дис... дуже така Не Знаю, коротше. Я теж не знаю, чесно. Я можливо, і, це і що? А, ну, суть да, в том, что типа мне было комфортно с этим человеком. Мне было комфортно да, собой со мной. Ну, типа, мы разошлись нормально. Угу. Но я Друзья это Дима им показалось, что он ко мне типа очень навязчиво. Угу. Ну, я такая, типа, мне норм, это норм. Я не разделяю, типа, что если мы там не коммунизм, то все. Это для пакетов все равно, что Типа, это red flag для меня вообще все равно. Типа, женщина, мужчина для меня, типа, вообще пофиг. Я не знаю, что я там сексуал. Именно так называют. Добавим туристы с шампан, чтобы Мы не могли. Да, спасибо, мне бы не надо. А, вот. Я выпила... Же... Боже, это на этом моменте горло. Я выпила два шота и егеря. Это после космоса, который включает в себя

как бы не то чтобы Патри я была вновь вновь на против, на против но можно было уже этим не заканчивать, гранд. Я... Гранд можно было вообще даже не дружно. начинать. ну, по крайней мере, мере один можно было исключить это из этого списка, дружно. но я повелась на провокации, я повелась на весь какой-то, есть слово, <первый с> <миша> и выпила. Ну и короче. Ну с кем? С приятно и потрахаться, и в С фотографом девушка девушки, короче, будет завтра на Альморе. И походить на, ужин, на яхте. Я люблю таких подружек, которые, знаешь, как кукол. Я не знаю, что сказать. Просто понимаешь? Да, конечно, Боже, я шнотку вытянула. <свист> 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 ты у тебя просто есть любимый человек, у тебя есть то, куда направлены все твои мысли, и ты знаешь, что это все взаимно. И понятное дело, что ты не будешь вести на все эти промоакции, провокации, сильные. Я сегодня, вот, <свист> да, <ты считала? свист> Нет, Я считаю, что если бы у меня был любимый человек, который отвечает мне за и знаю, что он стопроцентно принадлежит мне, я стопроцентно принадлежу ему, что а не было каких-то непонятных мы ни мы на кого, нет, мы не как вы намекаем, то я бы на все это не, не давалась, я всегда себя так веду в отношениях. Но так как так я шел в Нормально. Ну, Только а, как я свободная женщина, свободна. то у меня такая, типа, да. У меня нет каких-то запретов, у меня нет каких-то замочков на что-либо, и я такая, почему бы и нет? Что мне за это будет? Ничего не будет. Все. Получается, можно? Mm -hmm. да. Ну, типа, Гир, я себя так вела, когда мне было лет 19, и мы ходили с третьим на спорт. И мы там конкретно набухивались и конкретно творили всякую дичь. Ну, потому что нас ничего не ограничивало. Не ограничивало. У нее не более любимого человека, у меня не было человек, человека, мы типа вот так вот.